Добрый день, уважаемые журналисты. Добрый день, мариупольцы. Добрый день, Киев, Украина. Знаете, два дня прошли очень тяжелых, серьезных согласований, переговоров. Я приглашаю самопомощь представителя к нам сюда, в нашу команду. И фактически сегодня мы вышли на финишную прямую того, чтобы выборы в Мариуполе состоялись в ближайшее время. Так как выборы должны быть, Мариуполь должен проголосовать. И сегодня после долгих дебатов партии, а я представляю здесь партии, у нас здесь и наш край, и солидарность, и самопомощь, и радикальная партия, и Народный фронт, Укроп, партия Сергея Каплина те партии демократические, которые берут активное участие в избирательном процессе Мариуполя. Наконец-то мы пришли к единому мнению, что выборы в Донецкой области, в городе Мариуполе должны состояться. И дата, как нам тяжело не давалось, дата это согласована, дата просьба будет к Верховной Раде, будет зачитано обращение, это дата 29 ноября. Уважаемые депутаты Верховной Рады, услышьте наконец-то наш. 15, 15 ноября выборов не будет. 15 ноября это гражданское противостояние, это путь к военно-гражданской администрации. 22 ноября мы просто не успеем физически, тактически подготовиться правильно к выборам. Нормальная дата, которая устраивает все политические силы. Я думаю, что это будет устраивать и оппозиционный блок, это будет устраивать и мировую общественность, это будет устраивать и президента Украины. Это 29 ноября. Большая к вам просьба, услышьте нас. Чтобы выборы 29 ноября состоялись, чтобы были честные и справедливые выборы, от Верховной Рады мы просим едино проголосовать за этот день и проголосовать за те изменения, которые мы просим, чтобы вы внесли, закон про местные выборы, которые будут проводиться в Мариуполе и в Красноармейске. Я слово хочу предоставить представителю президентской партии, партии «Солидарность». Мы буквально по два слова каждый скажем по нашему решению. Ну, как было уже сказано о проведении выборов, я хочу продолжить. Я представляю партию «Солидарность», блок Петра Порошенко, и хочу выразить мнение вот сегодня опять всех избирателей Мариуполя, с которыми мы в вот последнее время неоднократно встречались. Люди хотят провести выборы. Я думаю, что выборы эти, вот как было сказано, я не хочу привязываться к дате, но они должны пройти в этом году. Потому что ну, практически все готово. Что нужно сделать? Выполнить те условия, которые вот, э, у нас, э, будем говорить, не пошли, мягко сказано. То есть напечатать бюллетни в независимой типографии чтобы это было по закону. Значит, сформировать нормально территориальную комиссию, чтобы там соблюдались, будем говорить, все правила, которые положены, квоты соблюсти. Может быть, сейчас некоторым партиям немножечко подкорректировать свои дельничные комиссии. Я думаю, все готово. И можно провести в этом году выборы. В тот же конец ноября, начало декабря. Это будут реальные даты по проведению выборов. Я думаю, что если мы проведем нормально, честные, справедливые выборы, то мы получим нормальный горсовет. Спасибо. Слово предоставляется представителю нашего края. Доброго дня, шановные, шановные гости Наші шановні виборці, ну насамперед слід зазначити, що а, усі зацікавлені у тому, аби вибори у мінські Маріуполі політаки відбулись, а, і а, задля того, аби вони відбулися, кожна політична сила, а, зокрема тут присутні, вже зробили кроки назустріч один одному у питанні унеможливлення а, різних фальсифікацій і а, інших речей, які поставили під сумнів. Чистоту проведення цих виборів. Задля того, щоб уникнути цього, ми ось власне, і порушуємо питання формування ДВК і різних районних комісій. Відповідно до цього ми вважаємо за необхідне звернутися так само до опозиційного блоку. А бы он пришел на встречу всем выборам, Мариуполя, а не лишь а, тем, кто замовляет им музыку. Слово предоставляется представителю партии простых людей Сергея Каплина. Люди могли, я думаю, что на днях, сегодня-завтра Сергей Каплин будет в Мариуполе. Мы решим свои стратегические вопросы. И я думаю, что партия простых людей Сергея Каплина будет одной из ведущих ролей у нас в Мариуполе. Добрый день. Присутствующие добрые день, избиратели. Я хотела бы отдельно обратиться к мариупольцам. Хотела поблагодарить их за терпение, за то, что они, желая сделать свой выбор, терпят и ждут, когда будет назначена новая дата выборов. Если бы одна из политических партий не позволила себе процесс фальсификации, мы бы уже получили новый депутатский корпус, нового городского голову. Но, к сожалению, невозможно путем фальсификации лишить голоса истинного голоса избирателей и выбрать легитимную власть. Поэтому я и хочу поблагодарить и попросить немного еще терпения, когда завершится этот процесс. Я думаю, все будут ждать того, что нам необходимо выбрать честно и прозрачно действующую власть. Спасибо. Я слово хочу предоставить представителю Народного фронта, так как у нас в парке укруг зачитывать окончательное решение. Это Анна, Народный фронт, руководитель Народного фронта в городе Наша политическая сила придерживается такого мнения, что в Мариуполе выборы безусловно нужны, они должны провестись в кратчайшие возможные для этого сроки, выборы должны быть честными, прозрачными и дать возможность каждому гражданину нашего города высказать свое волеизъявление. Какая бы явка ни была в этот день на выборы, назначенный день, но они должны быть прозрачными чтобы мы реально могли увидеть результаты, ну, за кого проголосовал наш город. На самом деле не обидно проиграть, а если за тебя не проголосуют, обидно, если твои голоса в принципе отберут. Спасибо. Слово предоставляется представителю радикальной партии Петро Овчаренко. День добрый, уважаемые коллеги. Я хотел бы немножко дополнить, соглашаясь со всеми ранее высказанные предложениями и мнениями. И хотелось бы дополнить. Из года в год в городе Мариуполе продолжается одно и то же. Непонятно, как происходит жеребьевка, кто там, извиняюсь за выражение, жеребится, но концовка одна. Партия регионов впереди на лихом коне. Обязательно партия регионов. То Единеева, то Маликова потом наоборот маленького потом видение сейчас опять юрина ирина то, также от партии региона ну слава богу господь бог оглянулся и немножко это дело присек хотелось бы что по этому поводу сказать чтобы не нашли наши правоохранительные органы как говорится козла отпущения или стрелочницу в лице Юрина и Ирины. Потому что это был сговор. И сговор шел, скорее всего, от Верховной Рады. Нужно найти всех виновных и просечь на будущие годы, чтобы не было этих жульств. Сколько уже можно это терпеть? Теперь Ахиндовский тоже. Это же нужно сказать, что в день выборов 25 октября достаточно начать в 6 часов раздавать бюллетень, а в 8 часов уже закончили голосование, уже отрапортовали. Это о чем говорит? Только единственное о том, что этот человек знает результаты выборов, знает, где лежат первый экземпляр бюллетень, которые уже расписаны, стоят там птички, все закончено, протоколы все подписаны, печати стоят и уже готовы 98 и 98 процентов. Уже победила партия регионов, оппозиционный блок. Так что за это время, которое осталось, желательно, чтобы ЦИК поменялся полностью. Ну а потом мы с город Мариуполь, слава богу, с Божьей помощью победим и сделаем прозрачные и нормальные выборы. Спасибо за внимание. Слово предоставляется представителю еще нашей одной партии, патриотической партии «Самопомич». Добрый день. Я представляю партию «Самопомич». Хочется, безусловно, поблагодарить вот коллег за все те правильные слова, которые были сказаны. От себя я хочу добавить следующее знаете, у нас с советских времен вложено в голову, неважно, как голосуют, важно, как считают. Вот эта формула и вложили вы ее в голову нашим людям. И люди уже многие иначе и не думают и не верят, что может быть по-другому. А это не сопоставимо, не это никак не увязывается с европейскими ценностями, с демократией. Мариуполь, город, который на данный момент стал форпостом всей Украины. Если это понимает Верховная Ради, слава Богу, иногда кажется, что не понимают. Мариуполь поднялся, и год назад жители Мариуполя став живой цеп цепью остановили российскую агрессию. Да, с нашими батальонами, с нашими солдатами, с ВСУ и так далее. Я хочу всем пожелать, чтобы Мариуполь нашими усилиями, усилиями демократических сил, стал первым городом, где э, выборы можно назвать образцовыми, честными и демократическими. От первой буквы до последней, от начала до конца. Хочу обратиться ко всем жителям Мариуполя. Терпение вам и понимание хочется э, пожелать. Хочу также э, слова, э, так сказать, Отдельные произнести в адрес комиссии над комиссиями участковыми произошло просто издевательство. Вот просто поиздевались. Я верю, что выборы в Мариуполе мы можем и проведем в соответствии со всеми демократическими нормами, в соответствии в строгом соответствии с законами Украины и законом о выборах. И думаю, что это следует делать в январе. У меня все. А слово предоставляется от общественности. У нас пригласили Галину Однорог. Она выскажет мнение общественности. Добрый день. Я хочу сегодня обратиться от имени общественных организаций нашего города Мариуполя. Мы знаем, что завтра будет проходить заседание Верховной Рады по поводу даты выборов в Мариуполе. И мы хотим сделать такое заявление. Мы очень просим в очередной раз депутатов Верховной Рады, услышьте голос Мариуполь. Мы уже готовы идти на выборы, мы согласны идти на выборы, но для того, чтобы выборы у нас сегодня прошли честно, для того, чтобы выборы у нас прошли прозрачно и максимально мы могли их проверить, для этого мы просим перенести хотя бы эти выборы на конец ноября. Я объясню почему. На сегодняшний день к нам звонят наши громадские организации со всей Украины. Это и Харьков, и Николаев, и Херсон, и Запорожье, и Одесса. И люди готовы приехать к нам сюда с постерегачами. Для того, чтобы эти выборы прошли максимально честными, вот для того, чтобы к нам приехали общественные организации с посторегачами, нам нужно подготовить документы, чтобы мы их могли провести и ввести. Поэтому мы просим, дайте нам хотя бы две недели, для того, чтобы мы могли юридически подготовиться для проведения законных, честных выборов в городе Мариуполе. Спасибо. И я хочу добавить в конце, что это было политическое решение всех демократических сил Мариуполя. Честно говоря, нам трудно давалось, у каждой партии были свои мнения насчет выборов. Но я благодарю всем партиям за то, что в конце концов мы нашли общий консенсус в этом вопросе. То, что выборы должны состояться в ближайшее время. И предоставляю слово представителю партии УКРОП а чтобы зачитал наше обращение к депутатам Верховной Рады, что мы хотим от них услышать, что мы хотим от того, чтобы они проголосовали завтра, если этот вопрос будет ставиться на голосование. Всем добрый день. Перед тем, как я зачитаю обращение, я хотел бы добавить, что партия <с> Укроп также выступает за проведение честных демократических выборов в Мариуполе в ближайшее время. Возможно, их не стоит переносить на следующий год, их стоїть провести до кінця 2015 року. -го От этого виграють люди, жителі города Маріуполя. Тепер я зачитаю обращання Верховної Ради. Шановні народні депутати, демократичні сили Маріуполя звертаються до Верховної Ради України з питання внесення змін до закону про вибори, голосування якого згідно регламенту Верховної Ради може пройти 10 листопада 2015 року. Звертаємо вашу увагу. Що протягом всього часу, починаючи з 26 жовтня 2015 року, ми, як представники партії, кандидати в депутати міської ради, кандидати на посаду міської голови, отримуємо велику кількість звернень маріупольців. Городяни стурбовані, що конкретна дата проведення виборів не озвучена Верховною Радою у зв'язку з тим, що не прийняті зміни до закону України про місцеві вибори. Цим зверненням ми вважаємо. Що висловлюємо позицію маріупольців і президента України, яка полягає в наступному. Вибори необхідно провести до кінця 2015 року. Наприкінсь, наприклад, розглянути дати проведення виборів у зв'язку з поточною ситуацією не раніше, 29 листопада 2015 року. Також підкреслюємо, що розпорядження ЦВК повинні спиратися лише на новий закон України про місцеві вибори. Та змін, внесених до закону України про місцеві вибори. Найважливіше питання, в яке необхідно внести ясність: перше: формування міської, районних та дільничних виборчих комісій міста Маріуполя. Формування цих комісій можливе за принципом квот від представників фракцій Верховної Ради по три особи від кожної фракції, всього 18 членів. Друге: прописати процедуру жеребкування керуючого складу дільничих комісій. Третє визначити порядок друку бюлетенів. Четверте ліквідувати чотири районні комісії у місті Маріуполя. Всі ці питання мають бути принципово розглянуті в світлі нового закону України про місцеві вибори та змін, внесених до закону України про місцеві вибори. Просимо звернути увагу на думку громадян Маріуполя. На думку громади Маріуполя, оскільки саме маріупольці повинні зробити чесний та демократичний вибір, 9 листопада 2015 року. Можна? кто все-таки склонил вот чашу весов в сторону того, что не через два месяца, не через 60 дней, не в январе? Я думаю, что это не, часа, не чаша, не весов, это, это политическое решение демократических сил. Мы все прекрасно понимаем, что есть еще законное решение того, что состоялось 25 октября. Понятно всем, что выборы не состоялись, и согласно закону Украины, выборы повторные должны пройти уже на сегодня, от сегодняшней даты, не раньше, 10 января. Поэтому решение Верховной Рады, если проголосуется 29 ноября, это будет решение, политическое решение депутата Верховной Рады и выборы состоятся. Дальше это будет рассматриваться в законной плоскости. Законно, то есть, как правильно, то есть, вы понимаете, когда выступают депутаты Верховной Рады, говорят, что выборы как таковые состоялись в городе Мариуполе, но голосование не прошло. Ну, от лукавого все не говорят. Поэтому это политическое решение. Это предлог, чтобы выйти из этой тупиковой патовой ситуации. Пускай под это политическое решение депутаты Верховной Рады пропишут закон, как можно провести на грани закона выборы 29 ноября. Чтобы было то, что требует мировая общественность, то, что сегодня не требуют, а хотели бы видеть жители Мариуполя. То, что сегодня 2-3 месяца раскачивания лодки в городе Мариуполе может привести к каким-то непредвиденным последствиям. Мы вообще с самого начала были за выборы 10 января, и это было бы правильно. Но видите, какое большое противостояние Верховной Раду. Со стороны оппозиционного блока, со стороны непонятного коалиции, а две партии коалиции за выборы 10 января, две партии коалиции за выборы 15. То есть мы берем золотую середину. Можно 29 ноября и дайте нам право честно провести выборы. Можно дополнить к этому вашему вопросу? Да, еще почему? Потому что выборы 25 октября у нас не состоялись. И на сегодняшний день партия Афаблок обвиняет нас, демократические силы, в том, что мы сорвали эти выборы. Так вот, мы хотим заявить, что мы хотим, чтобы прошли выборы. И мы готовы идти на выборы. Сегодня на комбинатах уже идут такие заявления, мы это знаем. У них сейчас в декабре месяце будет сокращение очень серьезное. Сейчас работников комбината уже переводят на четырехдневки. И связывают это с тем, что, смотрите, вы не пошли голосовать, у вас выборов не было, поэтому у нас сейчас начались сокращения. Если дальше не будет выборов, Значит, мы вообще вас всех поувольняем. То есть вот такая позиция сегодня есть на Мединвесте. И это правда, это нам говорят работники. Поэтому мы жителям нашего города, нашего Мариуполя, заявляем, что мы хотим провести выборы. Коль уже такое решение принято, и не два месяца ждать, это политическое решение по закону, по конституции, да. Поэтому мы готовы его как можно раньше провести, Ну, щоб вони вперше за 20 років у нас були чесні. Навіть ні ще додати насправді по блок має влаштовувати 29 листопада. Ні, ну тобто, з огляду на те, що всі в однакових умовах перебувають, так і жодне жодних тут застережень у них не може бути. І якщо вони зацікавлені, в справді в проведенні виборів. То вони погодяться. Це це справді золота середина, та як компроміс для, для так, І для них так само. І якщо вони не, не підтримують цей компроміс, відповідно вони не зацікавлені у проведенні виборів. Це і це вже буде доведеним фактом. Да, можна ще пожалуйста уяснення? І від кожної політичної партії обращення Верховної Раду підписують от всі партії или один представитель? Руководители партии. В основном 90% это руководители партии или человек, которому дано полномочия от руководителей партии как в Мариуполе, так и от тех представителей руководителей партии, которые находятся в Киеве.